1 грудня. Привез 600 буханок хлеба. Спробую зараз доставить все это. Ох, спекотно, спекотно. Спробую зараз все это доставить э, сюда и э, завести в Веселе, Вот, власне, там находится уже новая каховка. О, говно, бьет, да, целый день бьет? Да. да. Сучонок, блин. Да, бьет страшно. По всем бьет, да? да? Да, да. Это вообще... И пофиг, местные, не местные, цивильные, не цивильные. Что вы натворяете? Сегодня 20? Да, Охренеть. Там вон детей сколько там Суки. Может кого-то эвакуировать надо. Давайте вывезем. Криворог, Днепр. Ну вы чулы, да? Сидит там говно. И прострелю пофиг. Цивільні, військові, всіх подряд знищують просто. Збираю людей зараз, будемо виїжджати звідси, тому що тут, ну, хапець. Я навіть не очікував, що така тут буде ситуація. А, спробую зараз весело заїхати, відвезти хліба. Здрасте! Давайте до нас хліба привіз вам. Вивантажили 600 буханок хліба. А, ось такі банки фасолі. А... давай Давайте, давайте. Да. Давайте. А да. мы, не дураки, умеем работать. Все правильно, все верно. Я тут знаю, ты про что подумал. А, а ведь нам не Вагнеровских зеков и Кадыровских головорезов нужно бояться. Нам больше нужно бояться коллаборантов. От тех злодеев, хоть в принципе, все понятно, да? ожидаемо. А вот с этими есть вопросики. Да. Ну, как показывает практика, служба Украины знают, как с ними разбираться. Мешок на голову и в неизвестное направление. Так было на деоккупированных территориях, так будет и в Новой Каховке. Я верю в то еще. Завтра скоро. Там засяешь, что прапор. Тримайся, Каховка. Тримайся. Тримайся, Леднесенька. Все, выезжаю на эвакуацию в Казацьке. Давайте, давайте, давайте. Сбираемся. Все, все речи туда давайте складывайте. Все у вас, все? Давайте быстрее. Выходы. Пошли минометы. Быстрее садитесь. Быстрее, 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 быстрее с Богом, едем. Есть ага. Есть ага. Есть ага есть. Это для это, этого взорвалось. Ага, вот это вот мины, оказывается. Да, тут тоже мины. что хлопцы будут сумовать в войсковой, потому что их годовали, готовили да, ежу. Видите? Это вам снова ответ, кто здесь оккупант, кто здесь освободитель, а кто здесь свой. Освободитель, да. О, бляха. Освободители. все разбито, все. Все знищено. Все, в Кривой завезли. Довезли в целости сохранности. Лили Витальевна нас заселила, все хорошо. Зараз я остаюсь в Кривом Розе, завтра спробую снова поехать туда, в Казахстан, потому что там еще залишилось люди.